한 해가 마치 강물이 흘러가듯 그렇게 아주 순식간에 지나온 것 같습니다. Кажется, один год так быстро прошел, как будто вода в реке протекла. 한 해를 되돌아보면서 저 개인적으로는 참 감사하다 이런 생각을 많이 하고 있습니다. В моем личном случае, смотря на весь прошедший год, я благодарю Бога. 감사 이유는 여러 가지가 있겠지만 딱 한 가지를 든다면 말씀 인도를 받는 삶을 살아왔다는 것이 참 감사합니다. Конечно, причин для благодарности у меня очень много, но самая основная причина, одним словом, если говорить, то это водительство по Божьему Слову. 상황들은 많이 일어났고 문제들도 뭐 크고 작은 일들이 있었지만 중요한 것은 그때그때 하나님께서 말씀으로 인도해 줬고 그 말씀을 따라왔다는 것이 참 감사하다 이런 생각을 하고 있습니다. На протяжении года было очень много разных обстоятельств, проблем, но благодарность Богу за то, что в каждый такой момент Бог вел нас, и мы шли за Божьим Словом. 그래서 이제 앞으로 갈 2024년도도 뭐 여러 가지 기도가 있을 수 있겠습니다만 저 개인적으로는 말씀 인도 받는 그런 한 해가 또 되었으면 좋겠다 이런 생각을 하고 있습니다. На предстоящий год, конечно, у меня есть очень много тем молитв, но самая главная тема молитв, я молюсь за то, чтобы в 2024 году также получать водительство по Божьему Слову. 자, 그럼 우리가 왜 말씀 인도가 그렇게 중요한지를 좀 생각해 볼 필요가 있겠죠. Нам нужно подумать, почему так важно водительство по Божьему Слову. 우리가 매 순간 또 매주마다 예배를 드려야 할 이유가 뭘까 한번 생각해 보셨으면 합니다. Также нам надо с вами подумать, почему каждую неделю, каждый момент мы с вами преподносим богослужение. 이유는 눈에는 보이지 않지만 반드시 존재하는 사단의 공격으로부터 나를 지켜야 하기 때문에 그렇습니다. Почему мы должны преподносить богослужение? Потому что каждую минуту нас атакует невидимым образом невидимый сатана. 이제 사단은 요한복음 8장 44절에 있는 말씀처럼 거짓의 영이거든요. И нам надо себя беречь, сохранять. Поэтому Иоанна 8:44 также говорится, что сатана – это дух обольщения. 그래서 순간 판단을 잘못하게 사단은 우리를 유혹하는 겁니다. Сатана постоянно искушает нас, чтобы мы принимали неправильные решения. 마치 아담과 하와를 속였던 것처럼 그럴듯하게 이제 속였을 때 거기에 넘어가기가 쉽거든요. Так же, как Адам с Евой, посмотрите, когда они обманулись, каким образом искусил их сатана. 자, 그러면 이제 그게 결과가 생각지 않는 많은 문제를 갖다 오기 때문에 그렇습니다. В результате пришли такие проблемы, о которых они даже себе не представляли. 그래서 나의 영적 상태를 지키는 것이 사실은 굉장히 중요한 이유입니다. Поэтому мы с вами должны соблюдать свое духовное состояние, и в этом скрывается очень важная причина. 그러니까 우리가 사단이 던진 메시지에 속지만 안 해도 인생을 그렇게 어렵지 않게 살 수 있어요. Нам достаточно не обманываться посланием сатаны, чтобы наша жизнь не была такой трудной, не была такой тяжелой. 최근에 어느 유명한 영화 배우의 자살을 보면서도요. 다른 거 다 뭐 그건 사정들이 있겠죠. 그러나 본질적으로 들어가면 속은 겁니다. Посмотрите на новости. Сейчас многие звезды шоу-бизнеса заканчивают жизнь самоубийством. Конечно, у них были на это разные причины, но если посмотреть самый корень, самое основание, то можно увидеть, что все они обманывались. 물론 뭐 이유가 있겠죠. 그런데 뭐 외로웠다든지 뭔가 답답했든지 누군가를 만나고 싶었든지 이런 모든 것들의 원인을 들어가 보면 속은 겁니다, 사실은.
Конечно, у всех были причины, почему они закончили жизнь самоубийством. Кто-то был в одиночестве, кто-то хотел с кем-то встретиться, не получилось. Но если вы посмотрите корень, если вы посмотрите самую главную причину, то увидите, что это всего лишь обман. 그 사람들은 그럴 겁니다. 어떻게 이런 일이 일어날 수 있을까? 속으면 그렇게 되는 겁니다. А люди постоянно задаются вопросами и говорят, как это так получилось, как это они так смогли сделать. Но посмотрите, они обманывались. 자, 베드로전서 5장 8절로 9절에 이런 말씀이 있어요. 1 Петра 5, 7, 8 근신하고 깨어 있어라 이렇게 합니다. говорится, что надо трезвиться и бодрствовать. 왜냐하면 이 사단이 우는 사자처럼 너희를 삼키려고 하기 때문에 그렇다. Потому что сатана, ваш противник, ходит как рыкающий лев, ища кого поглотить. 그러면서 말하기를 믿음에 굳게 서서 대적하라 이렇게 나옵니다. И дальше говорится, что противостаньте верой. 의지 가지고 대적할 수 있는 거 아닙니다. Мы не должны противостоять, только держась за свою волю. 세상 지식, 상식 이거 가지고 대적할 수 있는 거 아니에요. Не можем противостоять сатане своими знаниями или идеологиями этого мира. 올바른 믿음에 서야 대적이 가능합니다. Только с правильной верой мы можем противостоять дьяволу. 여러분 믿음 없는 사람들의 말을 들으면요 다 설득력 있어요. Если вы послушаете слова людей, у которых нет веры, все они преуспевают в убеждениях. 사람들은 일부러 거짓말을 하지 않는 한 대부분 합리적인 말을 합니다. Люди в большинстве случаев, конечно, не лгут, но говорят рациональные слова. 그런데 그게요 듣다 보면은 맞는 것 같은데 힘 빠지고 갈등하고 속상하고 그렇게 됩니다. То если вы послушаете такие слова, конечно, на первый взгляд кажется, что в них нет ничего такого плохого, но вы сами заметите, как вы будете терять силу, как вы будете искушаться, обманываться. 그 사람 만나서 얘기하기 좋아하는 사람들 반드시 영적 문제 옵니다. Есть люди, которые любят общаться с другими людьми, но в конечном результате к ним приходят духовные проблемы. 본인은 그렇게 생각 못하죠. 근데 결국은 영적 문제 옵니다. Силу. 그럼 사람을 만나지 말란 말이냐? 그게 아니에요. Но сейчас речь, конечно, не идет о том, что мы не должны встречаться с людьми. 말씀 안에서 만나야 됩니다. Все встречи должны происходить в Божьем Слове. 믿음을 가지고 만나야 돼요. Все встречи должны происходить с верой. 그러면 분별이 됩니다. И только в таком случае вы научитесь различать, иметь проницательность. 이 말을 계속 들어야 될지, 이 말을 내가 팀 사역 해줘야 될지, 못하게 해야 할지, 그냥 분별이 생기거든요. 믿음 없으면 이 분별이 안 생깁니다. Имея веру, вы будете иметь проницательность, и вы будете понимать, надо ли провозглашать это слово, надо ли встречаться. А тот, кто не имеет этой веры, он не умеет различать, не имеет такой проницательности. 그러면 그 말에 내가 삼켜버리는 거예요. 그래서 사단이 우는 사자처럼 삼킨다란 말이에요. 그 말이 나를 삼켜버려요. 그러면 무너집니다. В слове говорится, что сатана ходит, как рыкающий лев, ища как его поглотить. Поэтому, если у нас не будет веры, мы будем поглощены. 그래서 부부싸움도 말을 많이 하지 마세요. 더 나빠져요. 말씀을 들으세요, 차라리. И поэтому, если между супругами есть какие-то разногласия, не ссорьтесь, вводите в Божье Слово. 그러니까 부부싸움이 그렇습니다. 시작은 별거 아닌데 말을 하다 보면 이게 점점 삼켜버려요, 말에. 나중에요. 시작과 결과가 전혀 다른 말로 가가지고 무너져 버리는 겁니다. Потому что в этих ссорах нет ничего важного, но поскольку мы начинаем говорить разные слова, мы начинаем обманываться, и тогда начало и конец совершенно имеют вообще другой род. 그래서 분쟁이 생기면 피하세요. 차라리. 그 말씀을 들으세요. 그게 поэтому, 살아나는 방법입니다.
конфликты, избегайте эти конфликты, войдите в слово. Это путь победы. 그래서 예배를 드리라는 거예요. Поэтому надо преподносить богослужение. 그래도 6일간 갈등하다 한 번이라도 말씀 들으면 그걸 회복할 수 있습니다. Ну, даже если мы на протяжении 6 дней в неделю будем находиться в конфликтах, то в одно воскресенье преподнесем богослужение, и тогда все восстановится. 수요 예배를 드리면요. 3일 만에 회복될 수 있어요. А если вы еще на средальное богослужение придете, тогда за 3 дня вы все восстановите. 예배는 사실 나를 지키는 것이고 우리의 가정을 지키는 것이고 현장을 지키는 비밀입니다. А богослужение – это тайна, чтобы сохранить себя, свою церковь, семью, места действия. 제가 아는 어떤 권사님이 오래전이죠. 그런 얘기 하더라고요. 막 부부싸움을 하고 막 엄청나게 상황이 안 좋았는데 그날이 예배 드리는 날이더래요. Одна старшая дикониса пришла и сказала мне, что однажды она со своим супругом очень сильно поругалась, и этот день, когда это произошло, это был день богослужения. 그 남편한테 그랬대요. 예배 드리고 나서 입으로 싸우자고. И она, значит, сказала, вот закончится богослужение, давай тогда поговорим. 예배 드리고 오면서 둘이 고기 먹으면서 화해했다더라고요. А потом, говорит, после богослужения они помирились. 이게 왜냐하면 말씀이 들어가야 분별이 생깁니다. А только тогда, когда в нас входит Божье Слово, тогда у нас появляется такая проницательность, умение различать. 그러니까 사람의 말은요. 희한하게 분별을 갖지 못하게 만들어요. А человеческие слова делают так, чтобы у нас не было проницательности. 사람은요. 편향적인 생각을 가지고 말을 합니다. 자기 입장에서 옳다고 여기는 거예요. 그래서 그게 분별이 안 생긴 거예요. А люди обычно говорят только со своей точки зрения, со своей позиции, и поэтому у них нет такой проницательности, нет умения различать. 그래서 에베소서 6장 13절에 이런 말씀을 하고 있습니다. К Ефесянам 6:13 говорится: 하나님의 전신 갑주를 취하라 이렇게 나와요. «Примите все оружие Божие». 이는 악한 날에 너희가 그 위기에서 너를 지키기 위함이다. 이런 얘기예요. «Дабы вы могли противостоять в день злой и, все преодолев, устоять». 세상이 악합니다. Этот мир очень злой. 이 악하다는 얘기는 뭐 나쁜 짓을 하자 이게 아니고요. 하나님이 없는 지식으로 가득 차 있다라는 거예요. Но что значит злой? Это не значит, что мир такой плохой, но это значит, что мир живет, не имея знаний о Боге. 편향돼 있는 것으로 가득한 겁니다. И поэтому люди, они переполнены только такими разными 다 мыслями. 자기의 주관적인 생각으로 가지고 있는 것들이 가득하다는 거예요. Сосредоточены только на себе. 여기에서 나를 지키려면 말씀밖에 없습니다. А для того, чтобы здесь соблюсти себя, нет ничего, кроме слова. 그래서 오늘도 나를 지키는 말씀을 붙잡는 날이 되길 주의 이름 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы сегодня вы взялись за слово, которое соблюдает вас, которое хранит вас. 그래서 우리는 반드시 세 가지를 전제적으로 알고 있어야 돼요. Для этого нам нужно знать 3 вещи. 모든 사람은 영적 문제를 가지고 있다는 것을 인정해야 돼요. Мы с вами должны признавать, что все люди имеют духовные проблемы. 이건 하나님 떠난 상태라는 겁니다. Это состояние человека, который отделился от Бога. 이건 기준과 수준과 그 표준이 달라졌다는 거예요. Это значит, что критерии, уровень, стандарты человека изменились. 그러니까 우리가 언제 그러면 내가 뭘 잘못했어 이렇게 자꾸 이런 식으로 해석하는 그게 아니고 기준과 수준과 표준이 바뀌어버렸다는 겁니다. Когда обычно говоришь про первородный грех, мы начинаем думать, ой, в чем мы допустили ошибку, в чем согрешили. Но здесь речь не об этом. Здесь говорится об изменении критерия, уровня и стандартов жизни. 모든 걸 보는 눈이 나 중심이에요.
сосредоточен только на себе, 그 물질 중심이에요. на материальном. 그리고 우리라는 어떤 자기의 그 그룹 또 나의 이익 단체 중심이에요. 모든 게. А все сосредоточены только на образовании каких-то своих групп, на своей 여기서 다른 것이 나타나면 견디질 못하고 여기서 갈등이 오고 분쟁이 오고 싸움이 일어나는 겁니다. И поскольку нет никакого другого исхода, поэтому люди находятся в конфликтах, в ссорах. 결국 사단이 뿌려놓은 그 많은 메시지에 걸려들어 버리는 거예요. А в конечном результате человек находится в состоянии, связанном посланием. 그 삶이 지옥같이 돼버리는 거예요. И жизнь такого человека превращается в ад. 그러니까 매일 갈등, 근심, 염려, 불만, 불평 이게 내 삶을 완전 덮어버린다니까요. Ропот, недовольство, конфликт, ссоры полностью охватывают нашу жизнь. 왜냐하면 기준, 수준, 표준이 바뀌었기 때문에 그래 버린 거예요. Потому что критерии, уровень, стандарты изменились. 그러니까 모든 사물을 볼 때, 모든 사람을 볼 때, 모든 사건을 볼 때, 일을 볼 때 이런 눈으로 보면 견뎌내질 못하는 겁니다. А если с таким взглядом вы будете смотреть на все проблемы, события, тогда вы не сможете все это вытерпеть, не сможете все это преодолеть. 왜 성경에서 요셉을 봐라, 다윗을 봐라, 그 다음에 뭐 모세를 봐라 하느냐면 이 사람들은 기준, 수준, 표준을 바꾼 상태, 하나님의 것으로 바꾼 상태로 세상을 봤기 때문에 달랐다는 거예요. Библия постоянно нам говорит, посмотрите на Иосифа, Моисея, Давида, потому что они изменили свой критерий, уровень, стандарты, потому что они были сосредоточены только на Боге. 자, 문제. 그게 문제냐 이거예요. 거기에 답이 있다라는 거예요. Мы должны понять, что проблема – это не проблема, но в каждой проблеме есть ответ. 갈등, 그게 갈등이 상처겠냐? 거기에 나를 더 성장시키는 갱신의 현장일 수 있다라는 거예요. А конфликты – это не конфликты и не раны, это шанс для того, чтобы обновиться в действия. 위기가 과연 나를 망하게 하는 거겠냐? 거기에 놀라운 기회가 숨겨져 있다라는 거예요. 이게 기준, 수준, 표준을 바꾼 상태로 볼 때 가능한 겁니다. А кризис действия не ведет нас к погибели, но в этом есть Божий шаг для того, чтобы изменить свой критерий, стандарт, уровень. 이게 이 원죄의 개념을 가지고 좀 더 다양하게 좀 깊이 넓이 높게 봐야 되는데 이걸 이상하게 그냥 윤리적인 잣대로만 탁 쳐다보고 원죄 이렇게 이해하는 사람들이 너무 많거든요. Поэтому первородный грех мы должны рассматривать с разных точек зрения. Мы должны посмотреть глубину, широту этого понятия. Но очень много людей, которые смотрят на первородный грех только с этической точки зрения. 두 번째는 시대 문제입니다. Вторая проблема – это проблема эпохи. 이게 시대가요. 하나님이 없는 세상 사상으로 꽉 차 있다라는 그 속에 우리가 살아가고 있는 거예요. Настала такая эпоха, когда люди живут без Бога, которые утверждают, что нет Бога. Вот в такой эпохе мы с вами сейчас живем. 그러니까 10명을 만나 10명 이야기를 들어보면 전부 다 불신앙 얘기를 하는 겁니다. 하나님 없는 기준을 가지고 얘기하고 하나님 없는 수준, 표준을 가지고 얘기하니까 같이 거기에 내가 넘어져가 버리는 거예요. Происходит, и даже если вы встретитесь с 10 людьми, все эти люди полны неверия, все эти люди говорят, что Бога нет, утверждают, что Бога нет. И когда встречаешься с такими людьми, то сам поддаешься их влиянию. 그래서 시편 4절에 이런 말씀이 있습니다. Поэтому в Псалтыре говорится, 모든 사상에 하나님이 없다고 하는구나 이렇게. что все люди сейчас говорят, что нет Бога. 시편 14편 1절에 이런 말씀이 있어요.
Также Псалтырь 13:1 하나님이 없다고 확신한다는 거예요. говорится о том, что люди с уверенностью говорят, что нет Бога. 이건 무슨 얘기입니까? 사단이 만들어 온 이론과 사상으로 우리는 거의 세팅되어 살아가고 있다. 이런 말이거든요. Это что означает? Что идеология, понятия сны уже полностью установились в этом мире, и мы живем в таком мире. 그래서 노화 시대를 이렇게 합니다. 생각하는 것이 늘 악하였다. 이렇게 말하고 있어요. В книге «Бытие» говорится, что все мысли и помышления людей зло во всякое время. 결국 영적인 그 하나님의 그 놀라운 진리는 완전히 없어지고 육신적이고 정신적인 것만 가지고 모든 걸 판단한다. 이런 말이거든요. Это означает, что Божья истина исчезает, но люди живут сосредоточенно только на плотском, на материальном и судят только с этой точки зрения. 그럼 현장이 어떻게 될까요? А что происходит сейчас на местах действия? 이제 현장의 문제입니다. 현장이 캄캄함으로 덮여버리는 거예요. Проблема мест действия – это то, что тьма покрыла все места действия. 그래서 이사야 60장에 나오잖아요. 세상이 완전 캄캄함으로 덮여버렸다. Исайя 60 глава говорится, что тьма, мрак покрыли эту землю. 에베소서 2장 2절로 3절은 뭐라고 얘기하냐면 우리는 공중권세를 잡은 자, 공중권세 잡은 자를 따라갈 수밖에 없는데 이것은 완전 흑암 문화로 돼 있다. 이런 얘기입니다. Ефесянам 2:2-3 говорится, что люди обречены следовать мира сего по воле князя, господствующего в воздухе. 본질이 진노를 피할 수 없는 상황이다. 이렇게 말하고 있어요. Говорится, что по природе мы являлись чадами гнева, как и прочие. 자, 제가 왜 이 말씀을 드리냐면 왜 우리가 하나님의 말씀에 집중해야 되느냐 그 이유를 설명한 거예요. Почему я сейчас говорю об этом? Потому что я хочу объяснить вам, почему мы должны сосредоточиться только на Божьем Слове. 하나님 없는 사람들이 세상에서 더 성공도 하고 더 행복하게 사는 것처럼 보일 수 있습니다. 그게 착각이라는 거예요. Люди, которые живут без Бога, на первый взгляд кажутся намного успешнее, чем верующие, но это заблуждение. 기준, 수준, 표준이 왜곡되어 있기 때문에 문제가 온다는 거예요. 반드시. Потому что искажены уровень, критерии, стандарты, поэтому приходят постоянные проблемы. 반드시 영적 세계를 알아야 하는 겁니다. Поэтому необходимо знать духовный мир. 우리가 그리스도를 안다 이 말은 단순히 그냥 예수 그리스도 단어를 안다가 아니라 그리스도 안에 주어지는 그 놀라운 세계관을 이해하게 된다는 거예요. Мы с вами говорим, что мы знаем Христа, но это не простое такое понимание. Мы должны понимать, что внутри этого сокрыто духовное, духовный мир, духовное мировоззрение. 자, 오늘 말씀을 통해서 그 영적인 비밀을 좀 더 다가가는 시간이 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы через сегодняшнее послание вы еще больше познали духовный мир. 자, 오늘 본문에 보니까 예수님께서 베다니아라는 곳에 나와서 이제 걸어가는데 배가 고팠다 이렇게 나옵니다. В ключевых стихах говорит, что Господь пришел из Вифании. 그래서 이렇게 보니까 무화과 나무가 있는데 야, 저 열매를 먹으면 좋겠구나 싶어서 가서 열매를 찾았다 이렇게 나옵니다. И дальше говорится, что он увидел издалека смоковницу, покрытую листьями, и пошел, не найдет ли чего на ней. 이 사건의 내용을 영적으로 볼 수 있어야 됩니다. Это мы должны уметь рассматривать с духовной точки зрения. 그냥 이건 시장하다 이 말은 단순히 배고프다 이렇게만 이해하면 안 되는 거예요. Здесь говорится, что Господь взял камень, означает, что он просто был голоден. 옛날에 히딩크가 나는 아직도 배가 고프다. 그게 뭐
맨날 밥을 못 먹었다는 얘기는 아니잖아요. 뭔가 내가 하고 싶은 게 있다 이런 얘기잖아요. 그때 그 은유적으로 그렇게 표현했잖아요. А здесь говорится «взалкал», это не означает, что до этого момента он ничего не ел, поэтому он голоден. А мы должны здесь посмотреть точный смысл. 이건 주님이 지금 내가 간절히 원하는 게 있다 이런 말이거든요. Что значит «взалкал»? Это значит, что у Господа было одно искреннее желание. 근데 어떤 나무에 갔냐? 무화과 나무에게 갔다는 거예요. 이것도 그냥 무화과 나무가 아니라 무화과 나무는 이스라엘을 상징하는 나무입니다. И говорится, что он увидел смоковницу и пошел к ней. Но здесь не говорится, что это простое какое-то дерево смоковницы. А смоковница здесь символизирует рай. 우리가 이전에 꽃 중에 꽃, 무궁화꽃. 그 무궁화꽃은 그냥 단순히 꽃 중에 꽃이어서 이쁘다가 아니라 나라를 상징하는 것처럼 이 무화과 나무는 이스라엘을 상징하는 겁니다. То есть здесь не говорится о том, что он просто увидел смоковницу, потому что это было красивое какое-то дерево или там цветы красивые были. Но эта смоковница символизирует Израиль. 자, 이건 뭐냐? 예수님이 이스라엘 민족에게 간절히 원하는 게 있었다. 이런 말이에요. Это что означает? Что у Иисуса было одно искреннее желание по отношению к Израилю. 자, 그래서 갔는데 열매가 없었다는 거예요. А потом говорится, что когда он подошел к смоковнице, на ней нет плодов. 주님이 원하는 게 전혀 없는 거예요. Это значит, что не было того, что было угодно Богу. 그럼 주님이 뭘 원했을까 이스라엘한테요? А как вы думаете, что было угодно Господу от Израиля? 그 열매가 갖는 의미가 있어요. 그게 뭐냐면 정확한 복음과 세계 복음화라는 열매를 원했던 거예요. А здесь говорится про эти плоды заключались в том, что Господь желал, чтобы Израиль знал точную благую весть и совершал евангелизацию мира. 마태복음에 이렇게 표현합니다. 잎사귀만 무성하였다 이렇게 나와. 그러니까 원하는 건 없고 원치 않는 것만 가득했다라는 거예요. А в Евангелии от Матфея говорится, что на смоковнице были только листья. Это означает, что значит, не было того, что было угодно Господу, а было только неугодное. 주님이 원하는 건 가지고 있지 않고 원치 않는 필요 없는 거. 그게 뭐냐면 이스라엘이 가졌던 열매는요. 율법과 선민 사상이었습니다. 이거로 그냥 가득했다 이런 얘기예요. Здесь говорится про Израиль, то что Израиль не держался за то, что было угодно Богу, но Израиль держался за то, что не нравилось больше всего Богу, не нравилось Господу. А что это? Это закон и идеология избранности своего народа. 그래서 지금 우리가 이 말씀을 보면서 지금 주님이 우리에게 원하는 것이 있다면 뭘까? 이런 생각해 봐야 돼요. То есть через это событие с вами должно думать, что угодно Господу от нас с вами. 과연 주님이 우리에게 뭘 원할까? Что Господь желает от нас с вами? 뭐 선행, 양심, 율법 뭐 이런 걸 원할까요? Добрые дела, совесть, закон. Разве это угодно Богу? 이 땅의 문제의 그 근원은 사람들이 선행이 부족해서가 아닙니다. 사람이 율법이 부족해서가 아니에요. 하나님 떠난 문제 때문에 오는 문제거든요. 그래서 가장 중요한 건 뭐냐? 예. 가장 중요한 건 정확한 복음을 우리가 알아야 되는 거예요. Поэтому нам с вами нужно познать точную благую весть. 지금도 주님은 참 복음을 찾고 있다. Господь и сейчас ищет истинную благую весть. 그리고 이 복음이 237 5천 종족에게 증거되기를 원하고 있다.
Господь желает, чтобы эта истинная благая весть была засвидетельствована в 237 странах и 5000 племенах и областях. 지금 21세기에 전 세계가 좀 전쟁의 아수라장이 되는 게 과연 지식이 부족해서 똑똑한 사람이 없어서 율법이 없어서 양심이 없어서입니까? 그거하고는 아무 상관없는 거예요, 사실은. А сейчас настал 21 век, и мы живем во время войн. Но, как вы думаете, эти войны происходят потому, что нет знаний, потому что нет интеллектуалов или нет закона? Вообще все это не имеет никакого отношения. 세계 1차 대전, 2차 대전 전쟁이 끝나고 나서 인문학이 엄청나게 발달했어요. 인문학이 발달했어요. 뭐냐면 인간은 어떻게 살아야 되느냐, 어떻게 해야 올바르게 사느냐, 이런 학문이 엄청나게 발달했단 말이에요. Сейчас развивается наука, и уже хорошо развита идеология, говорится о том, как нужно жить. Все это очень хорошо развивается, цивилизация развивается. 그거 가지고 이 땅의 저주가, 재앙이 사라졌느냐? 사라지지 않습니다. Но, несмотря на это, проклятие, бесы продолжаются, и они не исчезают, потому что мир... 어쩌면 참 복음이 사라지면서 점점점 재앙은 더 커질 겁니다. Бедствия становятся больше, потому что это истинная весть. 그 주님이 지금 우리에게 간절히 찾는 열매는 뭐냐? 이 복음이 전 세계에 증거되기를 원하는 거예요. Это какой плод Господу. Господь желает, чтобы совершилась евангелизация мира. 여기에 중요한 두 번째 우리가 알아야 될 게 뭐냐면, 그런데 이때는 무화과 열매를 맺을 때가 아니었다라는 겁니다. А второе, над чем мы с вами должны задуматься, то, что в слове говорится, что когда произошло это событие, это не было время, чтобы были плода смоковницы. 그러면 주님이 이스라엘 사람인데 무화과가 언제 열리는지 그걸 모르겠어요? 그 착각했을까요? 그럴 일은 없죠. Говорится, что не было время собирания смоков. 여러분, 우리가 감이 언제 익는지 모르는 사람이 있나요? 그 대부분 다 알잖아요. Но здесь же не говорится о том, что Иисус не знал, когда было это время. Здесь не говорится, что он заблуждался, да, по отношению того, когда должны были быть плоды на этом дереве. 자, 때가 아닌데 가서 무화과 나무를 원했단 말이에요. 이게 무슨 뜻일까요? То есть, смотрите, здесь о том, что вот Господь, Он знал, что еще не время собирания смоков, но Он пошел к дереву и желал увидеть на нем плоды. Что это означает? 하나님이 우리에게 요구할 때는 그 시간표를 우리가 정하지 않는 거예요. 주님이 정한다는 거예요. То есть Господь желает, чтобы мы познали расписание Господа. 이걸 제자들도 다 알고 있는 이야기예요. 그 제자들이 보면서 놀란 거예요. 아니, 무화과 때도 아닌데 왜 무화과 나무를 찾으실까? 예수님이 모르고 한 게 아니에요. 때, 시간표는 너희들이 결정하는 게 아니고 내가 결정하는 거야. 이걸 보여준 겁니다. Ученики также знали, что еще время смоков, и они, наверное, подумали, почему это Господь пошел к дереву. Но они знали, что Господь не заблуждался, а через это Господь желает, чтобы мы познали, что все расписание в руках Господа, только от Него зависит это расписание. 이 때와 아무 상관없이 주님이 뭐라고 하냐면요. 이제부터 영원토록 너는 열매를 맺지 못하고 넌 죽을 거야. 이렇게 저주를 해버린 거예요, 그 나무에. 그러니까 제자들이 그걸 듣고도, 주님이 왜 저랬을까? 이렇게 이제 이해가 안 된 거예요. 왜냐? 시간표를 주님이 가지고 있다라는 겁니다. Сказал ей Иисус: отныне да не вкушает никто от тебя плода вовек. И слышали это ученики его, и они удивлялись и думали, почему он так сказал. Но через это событие мы должны понять, что расписание зависит только от Господа. 자, 20절로 21절에 보니까 무화과 나무가 실제로 다 말라버렸더라는 거예요. 이걸 보고 제자들이 충격받는 거예요. 왜 이런 일이 일어났지? 이렇게 본 겁니다.
20-21 стихи говорится, что поутру, проходя мимо, увидели, что смоковница засохла до корня. И ученики, они вообще шок получили. Подумали, почему так произошло. 우리는 때를 이렇게 생각합니다. 내가 준비될 때, 내 수준이 되어질 때, 내 상황이 될 때, 내 형편이 될 때가 그때가 아닐까? 때를 내가 결정한다고 생각해요. 아닙니다. 때는 주님이 결정하는 거예요. Бывают моменты, когда мы думаем, что вот мы подготовились, наш уровень уже достиг нужного места, что мы уже можем что-то делать, и мы думаем, что настало наше расписание. Но не нужно заблуждаться, потому что все расписание зависит только от Господа. 우리는 잘 생각해야 됩니다. 모세를 부를 때 모세가 준비되어 있는 상태가 아니었어요. 모세 나이 상황이 준비되어 있지 않았어요. 그런 하나님 그때 모세를 부른 겁니다. 때를 주님이 가지고 있는 거예요. Поэтому нам с вами нужно хорошо подумать об этом. Вот посмотрите на Моисея. Когда Бог призвал Моисея, нельзя сказать, что он был готов. Он на самом деле вообще не был готов, но Бог, однако, призвал его. Это означает, что расписание зависит только от Господа. 가나안 들어갈 때도 보면 12명의 정탐꾼을 보냈는데 10명은 그 때를 자신들이 결정했어요. 지금은 들어갈 때가 아닙니다. 이렇게 얘기했거든요. 2명은 아니야. 그 때를 우리가 결정하지 말고 하나님이 가라면 그냥 가자. 이 차이가 엄청난 차이가 돼버린 거예요. А также посмотрите на 12 соглядатаев, которые были отправлены в ханаанскую землю на осмотр земли. 10 соглядатаев, они подумали, что это невозможно войти в Ханаан, они подумали, что еще не расписание. Но 2 соглядатая, они понимали, что все расписание от Бога. И раз Бог сказал идти в ханаанскую землю, это значит Божье расписание. И эта разница очень большая. 이 때를 설명하기 위해서 아주 극단적인 사건을 보여준 겁니다. 아예 열매를 맺을 수 없는 때에 와서 열매를 찾는 모습을 보여준 거예요. То есть именно здесь говорится, что когда не было еще время для собирания смоков, тогда Бог сказал идти. То есть тогда для него было важным расписание. 이건 무슨 얘기일까요? О чем это говорится? 하나님은 우리의 수준, 우리의 형편, 우리의 상황에 제한받지 않는 분이라는 거예요. Это говорится о том, что Бог не ограничивает себя нашим уровнем, нашей силой, нашими обстоятельствами. 그러니까 우리 입장에서는 절대 불가능인데 하나님은 절대 가능이라는 거예요. Если смотреть с нашей позиции, то это абсолютно невозможно, но для Бога нет ничего невозможного. 자, 절대 불가능한 나의 상황, 그리고 절대 가능한 하나님의 요청, 이 사이를 뭐로 메꿔야 될까요? Мы находимся в абсолютно невозможном положении, а Бог просит нас об абсолютно возможном, обращается к нам с этой просьбой. 요 사이를 믿음의 기도로 메꾸라는 거예요. Вот между этими двумя должна быть молитва с верой. 그래서 우리는 우리의 상황을 잘 봐야 됩니다. 자꾸 우리는 우리 입장을 가지고 얘기하거든요. 할 수 있다 없다. 그게 굉장한 불신앙입니다. Часто мы говорим только смотря на свою позицию и начинаем рассуждать, получится, не получится. Но если говорить, то это есть полное неверие. 참 재밌는 건요. 이스라엘 백성이 완전 노예로 광야로 떠돌이고 도망 다닐 그때 너희는 가나안에 가서 세계를 살리는 민족이 되어야 된다. 상황이 안 맞는데 어마어마한 언약을 줘요. 이게 하나님의 뜻입니다. Вот посмотрите на такую интересную историю, на такое интересное событие, когда израильский народ находился в рабстве, потом вообще оказался в пустыне, тогда Бог говорит, вы будете в ханаанской земле победителями. Казалось бы, что это вообще не поддавалось разумению, потому что они были не в таких обстоятельствах, но у Бога все возможно. 자, 우리 옆에 성도님한테 얘기합시다. 성도님의 수준, 상황, 형편에 속지 마시기 바랍니다.
Скажите друг другу, не обманывайтесь уровнем, положением, силой. 거의 많은 사람들, 거의 99.9%는 내 상황이 이래서 전 안 돼요. 라는 불신앙에 빠질 확률이 높다라는 겁니다. Но большинство людей именно в этом обманываются. 그래서 예수님이 제자들에게 이렇게 얘기합니다. 22절 보니까 예수께서 그들에게 대답하여 이르시되 하나님을 믿으라. 이렇게 얘기하는 겁니다. Поэтому 22-23 стихи посмотрите, Иисус, отвечая, говорит им, имейте веру Божию. 지금 이런 상황을 보고 제자들이 충격받고 있는 거예요. 여기 보세요. 그 20일 베드로가 생각하고 나서 여짜오되 랍비여 보소서 저주하신 무화과 나무가 말랐나이다. 이게 무슨 얘기예요? 충격받았다는 거예요. 아니 때도 아닌데 이거 왜 이런 일이 일어나지? 그러니까 예수님이 뭐라고 대답했냐면 베드로야 하나님을 믿어라. 이렇게 말한 거예요. Вот когда они, значит, ученики проходили утром, они увидели, что смоковница засохла. И тогда Петр говорит ему, Рави, посмотри, какая смоковница, которую ты проклял, засохла. То есть это говорит, что он был в шоке. Но что Господь ему говорит? Господь говорит, имейте веру Божию. 나의 수준, 나의 상황, 나의 형편과 상관없이 주님의 능력을 믿으라. То есть что это означает? Что не нужно смотреть на свои обстоятельства, на положение, но нужно верить только в Божью силу. 80세 모세를 부를 때도요. 모세가 안 됩니다. 전 늙었고 말도 못하고 막 그럴 때 하나님 뭐라고 하냐면 넌 나를 믿어라 그랬어요. Когда Бог призывал Моисея, которому было 80 лет, а Моисей говорил, что он козлен, что не имеет силы, что он не может этого сделать, но что ему сказал? Он сказал, верь в меня. 이제 2024년도를 우리가 이제 갈 건데요. 2024년에 가다 보면 주님이 우리에게 요청하는 게 있을 겁니다. 이걸 해야 한다. 그럴 때 우리는 우리의 수준과 상황과 형편에 속지 마시고 하나님의 능력을 믿기를 주의로 축원합니다. Наступает следующий год, и, естественно, есть то, что Господь желает от нас, чтобы мы сделали в следующем году. Поэтому нам с вами смотреть на свой уровень, стандарт, на свои критерии, но нам достаточно вступить в этот год с верой в Божью силу. 그러면서 23절, 24절, 25절에는요. 아주 충격적인 이야기를 주님이 이때 합니다. С 22 по 25 стихи Иисус говорит такие слова, которые шокируют многих людей. 저 산을 들어서 바다로 던지라 그래도 그 바다에 산이 갈 거라는 거예요. 이거는 절대 불가능한 일을 지금 주님은 가능하다 이렇게 얘기하고 있는 거거든요. 이게 도대체 무슨 얘기일까요? Здесь говорится о том, что Господь говорит, если повелите горе сдвинуться с места, то будет так. Конечно, многие люди здесь недоразумения, не понимают этого. На самом деле, что это означает? 하나님의 절대 가능을 믿으라는 겁니다. Это значит, что нам нужно верить в то, что у Бога все абсолютно возможно. 홍해 앞에 있었던 베드로와 홍해 앞에 있었던 백성들은 지금 산을 들어서 바다 메꾸는 거거나 바다를 가르는 거나 그 같은 수준인데 그때 모세는 절대 가능을 믿고 기도했던 겁니다. Когда Моисей и весь израильский народ оказался перед Черным морем, это было событие такое же, как сейчас говорится о том, что повелите горе сдвинуться с места. То же самое, но в этот момент говорится, что Моисей, он поверил в то, что у Бога все абсолютно. 자, 그러면서 말하기를 너희는 무엇이든지 기도하고 구한 것은 받은 줄로 믿으라. 그리하면 너희에게 그대로 되리라. 이렇게 약속해 주십니다. И дальше Господь дает обещание. Все, чего не будете просить в молитве, что получите, и будет вам. 자, 응답의 기준이 뭐냐라는 겁니다. Что является критерием ответа? 나의 수준, 나의 형편, 나의 상황이 기준이 아닙니다. Уровень, наши обстоятельства, положения не являются критерием ответа. 응답의 기준은
주님이 원하는 것이 뭐냐? 이게 응답의 기준이에요. Критерий ответа – это то, что угодно Господу. 그러니까 주님이 뭘 원하느냐 이걸 찾아내는 게 가장 중요한 겁니다. А что угодно Господу? Вот надо найти это, потому что это самое важное. 그리고 주님의 능력이 응답의 기준입니다. Критерий ответа – это сила Господа. 자, 말씀을 맺습니다. Заключение. 주님은 이 말씀을 제자들에게 지금 아주 노골적으로 제자들에게 보여준 사건이거든요. Вот через это событие, что Господь показывает ученикам. 이 사건은 무리들에게 보여준 사건이 아닙니다. 제자들에게만 보여준 사건이거든요. Это событие Господь показал не толпе людей, показал только ученикам. 이건 예수가 누군지 알고 있는 성도들에게만 주신 메시지란 얘기예요. Что это означает? Что это послание, адресованное только тем верующим, которые знают, кто такой Иисус. 주님은 왜 내가 너희들에게 복음을 원하고 세계 복음화를 원하냐? 그 이유를 먼저 알겠죠. 시대의 문제를 정확히 보고 있어야 됩니다. Почему Господь желает от нас только истинно благой вести и евангелизации мира? Потому что мы должны в точности посмотреть на проблему этой эпохи. 지금 하나님이 없는 시대예요. 재앙 시대예요. 위기 시대예요. 분쟁 시대입니다. 이거 우리는 너무나 잘 알고 있잖아요. Настала эпоха бедствий, эпоха кризиса, эпоха конфликтов, в которых нет Бога. И мы же с вами все хорошо знаем. 그럼 이 시대의 주님이 이 시대를 놓고 뭘 원하고 있을까? 이걸 우리 빨리 찾아내야 돼요. Поэтому нам с вами нужно быстрее найти что угодно Господу от нас в этой эпохе. 오직 복음이 회복되기를 원할 겁니다. Господь желает, чтобы мы восстановили только благую весть. 복음만이 세상의 재앙을 해결할 유일한 답이라는 걸 주님은 우리가 알기를 원하고 있잖아요. Господь желает, чтобы мы знали, что единственное решение проблемы бедствий, конфликтов в этой эпохе 그래서 – благая 여기에 весть. 이 복음의 오직 유일성 재창조라고 하는 것에 결론을 내야 됩니다. Поэтому в благой весть найти к заключению только уникальность, новое сотворение. 자, 그것을 위해서 주님은 우리에게 지금 망대를 요청하고 있는 거예요. Ради этого Господь желает, чтобы мы поставили башню. 이번에 2024년도 우리 교회 표어가 성벽 위의 파수꾼이라는 제목입니다. На 2024 год лозунгом нашей церкви является «Страж». 이걸 좀 더 노골적으로 설명하면요. 가정 파수꾼도 아니고 무슨 지역 파수꾼, 지방 파수꾼이 아니에요. 성벽 위에 나라를 지키고 세계를 지키는 파수꾼이다. 이런 말이거든요. Страж не тот, который охраняет только свою семью или себя, но страж, который охраняет весь город, всю страну. 그래서 반드시 우리가 전도 운동하는 성도라면 시대를 바라보면서요. 새뜰 있는 교회를 언약으로 잡아야 됩니다. И если мы с вами действительно верующие, которые ведем движение проповедования, нам нужно взяться за завет строительства церкви, в которой будет 3 двора. 자, 5천 종족 살리는 이방인의 뜰을 세워야 돼요. Нужно поставить двор для язычников для спасения 237 стран и 5000 племен. 누구에게도 답을 답지 못해서 시달리다가 죽어가는 저렇게 자살하는 사람들이 지금 도처에 있는데 이들을 살리는 치유의 뜰 있는 교회를 세워야 합니다. Есть люди, которые сейчас мучаются, страдают, заканчивают жизнь самоубийством. Для таких людей мы должны поставить двор для исцеления. 지금 렘넌트들이 얼마나 방황하고 있는지 몰라요. 이 청소년들이 뭐 MZ 세대라고 하는데 이거 그야말로 이게 보통 심각한 게 아니에요. 이들을 살리는 아이들의 뜰을 세우는 교회가 있어야 됩니다. Дети сейчас блуждают, поэтому нужно поставить двор для детей.
이건 우리 힘으로 하는 게 아니고 하나님의 능력으로 될 줄로 믿습니다. А я верю, что это возможно только с Божьей силой. Это невозможно сделать нашей человеческой силой. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 하나님의 절대 소원과 절대 시간표를 우리가 놓치지 않고 인도받게 하여 주옵소서. А Бог, действуй так, чтобы мы не упускали Твое желание, Твое расписание, чтобы мы получали воду. 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Amen.